Кто тебя нанял, Свифти? У тебя мозгов не хватит такое провернуть. Ты ослабел, и я решил рискнуть. И сейчас я закончу, что начал. А что ты сейчас будешь делать, мразь? Эту штуку пулями не пропуляешь, не дать надо. Не боится, и я что-нибудь пойду. Засранец!
Привет, заяц. Что так долго? Дженни? А ты что, ждал другую девушку? Посиди со мной чуть-чуть. Я бы угостила тебя пивом, но до завтра тебе же нельзя. Похоже, я совсем рехнулся. Я отпросилась у Карла на твой день рождения. Он сопротивлялся, но я состроила милую мордашку, и он растаял. Он даже обещал испечь торт. Знаешь, я подумала, может, ты заглянешь ко мне, и мы вместе посмотрим кино? Алло? Земля, Джеки. Вы на связи? Дженни, это сон? Да, мы с тобой, мы вместе. Тебе везет, парень. Обожаю эту песню. Идем танцевать, Джеки? Вот, трусишка, это же просто. Я верю в тебя. Не знаю, что это. И знать не хочу. Я каждый день думаю о тебе. Каждое мгновение. Я говорила тебе, Джеки, ты ужасно милый. На вид грозный, а в глубине души очень нежный. Это я во всем виноват, Дженни. Просто послушай, какие слова. Чудная песня. Вот бы все изменить. Чтобы ты была жива. Это я должен был умереть. Джеки, сейчас мы вместе, и это главное. Я помню день нашей встречи. Ты помнишь? Другие дети дразнили меня, а ты нет. Ты дружила со мной. Ты спасла меня. А я тебя нет. Нет. Карло вернется через час. Не хочешь заглянуть сюда на минутку? Тут вкусные пирожки. Почему я вижу Дженни? Может, ты псих? Попка у нее все та же?
Ублюдок, нет! Не бросай нас здесь, Нип! Только не это, нет! Не убивайте меня! Эй, давай, брат! Пожалуйста, клянусь мамой! У меня же семья! Не делай этого! Беги, Свифти! У нас вся ночь впереди! Давай чуть сломаем! Хорошо!